Здравствуйте, наши уважаемые почитатели канала. Мне надо сделать, прежде всего, вступительное слово, чтобы э, до глубины души разобрались со следующим моим видео, которое э, прошло на ралли в Праге. То есть эта машина, наша э, машина, э, была в Праге на ралли. То есть э, эта машина мне придется кратко все вам говорить для того, чтобы потом вы посмотрели фильм. Эта машина э, прошла с 200 автомобилей и 107 машин пришло к финишу. 107 и наш аппарат, наша вот такая вот руженица с успехом пришла на финиш и показала очень хорошие результаты. Вот. Ну, если такой пример, как э, Монику великую легенду, они обошли на 7 секунд на спецучастке, то это о чем-то говорит. То есть, прежде всего, я вам скажу, проект с прошлого дождь идет. Проект с прошлого будущее, он стер э, грани времени, понимаете, стер грани времени, потому что эта машина на сегодняшний день, она является современным автомобилем. Современным. И я очень сожалею, что завод имел 4 миллиона таких автомобилей, которые ни одна из них не дошла к финишу. Это, конечно, заводу, э, ну мы, как бы сказать, для чего-то существуем, для того, чтобы поднять имидж этого автомобиля. И очень много, э, очень много иностранцев смотрели под капот, думали, здесь хондовский мотор, вот, а здесь стоит наш э, мелитопольский э, мотор, который сделал Валерий джанаев Он э, автор этого двигателя они были очень удивлены, что именно украинский мотор здесь стоит и она сделана из украинских запчастей этот автомобиль сделан из украинских запчастей мне самое главное в этом проекте там в Праге еще был один экипаж, который штурман был Медвеченко вот и там этой группой руководил повар. Это очень знаменитые личности, неоднократные чемпионы Украины, люди очень знатные и очень известные на Украине и за рубежом. Вот. И, конечно, мне поразило то, что они вдвоем, они вдвоем пришли вот сюда вот, и поклонились этой модели и сняли шапку. Вот. Это для меня было, конечно очень и очень престижно и спасибо им за высокую оценку оцененную непосредственно не только чехами, но на ралли, но и нашими, нашими спортсменами. Вот. Машина так пришлось, что это боевая машина, она дошла в Прагу, 800-900 километров в Прагу, дошла своим ходом, так получилось на границе и там прошла 800 бойцовских километров 800 бойцовских и вернулась своим ходом назад на украину сюда в украину вернулась вот без поломок то бишь модель модель себе показала сами понимаете с очень и очень хорошей стороны значит руководитель нашей группы организатор это щипков роман Киевлянин непосредственно, вы еще увидите эту личность. И самое главное, конечно, мое обещание я выполнил перед нашими солдатами и военными. Мы выгрузили украинское знамя в честь, я его выгрузил, поднял прапор украинский. Вот где было видно, что здесь на территории, на ралли участвуют, участвуют украинцы. Да что мы там, мы там дали им прикурить. Так что вы увидите в этом видео наш прапор и, может быть, даже другие комментарии. Ну, сейчас будем что-то собирать, какой-то фильм. Но перед тем, как, мне надо пояснить. Фу! Фу! Надо... Это все снимается спонтанно. Вот. Еще хочу сказать, что европейский техком, европейский техком признал выносной каркас. Они были в шоке от этого новшества, понимаете. Я им сказал, что американцы уже начали этот вопрос решать. А мы уже его решили. Мы, украинцы, это поставили первый раз каркас наверх, для того, чтобы он не мешал нашим пилотам и так далее, и так далее. То есть много разных моментов. Вот наша, смотрите, лягушка уже прицеплена. Ближе покажи руму. Вот наша лягушка, видите, ралли 24 это настоящая лайба, которая нам была прицеплена э, в Чехии, в Праге. Вот. И я думаю, что э, нашим почитателям будет приятно, что наш, наш украинский запорожец, э, который э, стоит на подвеске разработанной в Украине нами разработана и вообще эта машина создана для для гонки для для людей у нас люди тоже заказывают подвески еще раз доказали что подвеска не сломалась и мотор не сломался и ходовка дошла и в принципе она сейчас я завожу дошла на, на простой обычной коробке таврической специальная коробка лежит у меня вот там вот еще мы не поставили не успели поставить на обычной таврической мелитопольской коробке доехала делала результаты вот поэтому я горжусь э, тем что э, мы съездили в Прагу вот я этим горжусь горжусь э, э, все что произошло смотрите видео потому что это больно ну как больно радостно на сердце это было очень ответственно и э, 107 машин с 200 автомобилей но никто не думал что наша ЗАЗда Доедет. Там голландцы, немцы были, чехи, поляки и так далее, и так далее. Чехи хорошо приняли, кстати. Эдем, Эдем, э, это руководитель этого дела дал нам э, сервисные услуги, то есть мы там еще э, подкручивали перед заездом и так далее, и так далее. Всего хорошего. Смотрите видеофильм э, Прапор поднят. Слава Украине. обкатывается, да. Обкатывается. Да, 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 да. Едем, скоро доедем. Еще как осталось километров 120. Поприветствую своих почитателей. Я вас приветствую, наши уважаемые почитатели. Мы едем в гонку ралли. Это Чехия, проехали все больше. Уже споя... по Словакии едем. Едем по Словакии, смотрите, машина идет своим осталось мы, конечно, трейлер оставили в Украине, потому что были устаревшие номера. Вот, ну нужно было замена паспорта, то есть меняйте, не едьте через границу, почему я вот, не едьте через границу с старыми техпаспортами, паспортами, книжечки и так далее, и так далее, все, потому что вы не переедете, вас не припустят только пластиковые, только пластиковые современные техпаспорта с современными номерами значит, работать здесь за, за, за рубежом. Это вот специально видео для наших военных для наших солдат. Смотрите, кто почитатель WRS Запорожца э, моих фильмов. Вот мы девочки наши закончили гонку, и мы вот в Чехии сейчас, да, вот только съезжаются, видите, мы в Чехии, и э, гонка закончилась, будут сейчас итогов. и я вам показываю что флаг. Флаг поднят, вашу честь. Видите, вот это. Многие поезжали, многие не доехали. Вот. Многие, ну еще будет подведение итогов, но вот я выгрузил честь наших военных. Машина, машина, дошла до финиша, вот полностью, сейчас еще не все приехали, только чуть-чуть, вот, но ну, еще не вызначали, и вот наши встретили украинцы наш. Добрый день. Да, добрый, добрый день, день. Слава Украине. Дуже приятно встретить в Чехии родный флаг и все такие автомобили, которые смогли доехать. Бере за ду, душу, чи нет? Бере душу. бере за душу. Дуже, дуже берез, душу. Печенья мы в автомобиле, пожелаем перемоги, чтобы все было хорошо вам приятно, что украинская машина приехала, да, вбрали. Свяжем, свяжем, мы думали. Сегодня устанем, добрались. Сейчас еще результаты будут. Я обещал вам украинский флаг в Чехии подцепить. Вот он у нас, видите? Смотрите, везде немцы стоят это не все только начали сержант не могу э, видео не заснять смотрите какая техничка идет за вот этой машиной вот видите вот заправляет двухцилиндровая машина 15 боевых э, вылета у нее 15 боевых смотрите вот видите это все это все это вот это моя маленькая малюточка старая ретро видите вот как обслуживается обслуживается команда как команда обслуживается я очень удивлен два цилиндра два цилиндра смотрите видите двухцилиндровая малюточка выдержала 15 боевых вылетов посмотрите команда поддержки видите вот люди вот еще варбург идет у вас собираются участники делят на группы там вот собирают там собирают машины будут проходить через техком, мы дальше еще пар, пар, на паркинг зайдем вот такие вот разные ретро машины смотрите вот все показать невозможно а вам за я убедился машину... что они на это поступает. а за машину снимаю шляпу машина доехала машина живая я поздравляю вас Спасибо, Спасибо, мне Большая честь. что да, да, да. все такие профессионалы, мастера спорта. Спасибо.